Всем привет, ребята, меня зовут Женя, и сегодня мы будем с вами проходить игру Метель. Если что, я раньше эту игру снимал, но по обстоятельствам мне пришлось удалить это видео, потому что, у меня была такая причина. Ладно, и начнем мы, как обычно, с головы Алла. Поехали. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы... Ну, это мы уже все слышали. О, тут елка уже новогодняя стоит. Так, одну секундочку. Да что ж такое, что опять не так? Вот, теперь нормально. Забираем отмычку и выходим из фильма. Нужно выбираться отсюда. Так, где тут у нас молоток? Опачки, вот он. Сейчас будет громко. Нет, нет. Кто это там шумит? Верблюд пришел и разбил стекло. Просто подряд. Нужно поскорее вернуться в клетку. Да. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Прохождение, в принципе, очень короткое, потому что я как бы еще не знаю, как до конца, в смысле, выкладывать видео намного длиннее, потому что мне надо вот, обновить как-то Так, аккаунт, погоди-ка. чтобы можно было... Ну, короче, нужен номер телефона, Что-то здесь не так. чтобы выкладывать длинные видео. Видимо, показалось. А вот свой номер я так и не запомнил. Поэтому видео будут иногда немножко короче. Так, сегодняшний код 06. А, подождите. Север-запад, восток, юг. 0, 6, 2, 3. 0, 6, 2, 3. 0, 6, 2, 3. В смысле? Или 0, 2, 6, 8. А, там не 3 было? 0, 7. Да блин, как уже там пароля? А, 0, 2, 6, 8. 0, 2, 6, 8. Да что ж такое? Ладно. Придется воспользоваться монтажом. В общем, мне пришлось через рекламу воспользоваться, потому что я запутался совсем. Не понял. А где подарки? Я же вроде собирать надо. А вот и маска зайца. Да, я удалил игру, потому что она мне немножко надоела. В нашем случае это иголка какая-то. Ничего. Ой. Еще один подарок. Собрано пока что только 2. Научный ключ используем тут. Готово. И шумим. Черт. Что это за шум? Роман об голову зараз. И это не ударился. Крепкий орешек. Так, вроде бы все. Ждем. Ну, скоро ты там. О, пришел. Так, погоди-ка. Как будто он знает, что я вылезал, но притворяется Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ох, Фрэнк. Ты уже, наверное, так слышишь? Я давно в эту игру не играл. Так.
часть кирки. И опять откручиваем туалет. Гвоздодер. Так. Где мы используем гвоздодер? Кто-нибудь помнит? А, вот. Так. Все. Готова кирка. И опять шумим. Что это там шумит? Еще один подарочек и засов. Верно. Отлично. Вот. Вроде ничего не забыл. Кстати, ребят, какая вам глава больше всего понравилась? Напишите в комментариях, мне будет очень интересно почитать ваше мнение. Инструментальный ящик. Интересно забрать. Можно? А? Не Да, забираю. погоди-ка. Кстати, в самом первом новогоднем обновлении, где была добавлена Что-то маска здесь кролика, не так. был такой баг, что когда Фрэнк приносил вот этот инструментальный ящик, кто-то выкидал предмет. Видимо, показалось. Наверное, это был баг, который уже исправили. Что, в принципе, хорошо. Если так бы было быстрее версию брать. Это Макс. Интересно, будет ли во второй главе, кроме Фрэнка, глава с Максом, Адель и т.д. Что, глава с Адель уже есть? Нет. Какого черта? Поэтому, думаю, незачем от лица Адель выпускать голову, потому что она там тупо в клетке сидит и делать абсолютно нечего. Так, сейчас одну секунду, мне надо отойти. Ребята, я вернулся, у меня запись сбилась, но ничего страшного. У меня шагдалка сама не сбилась. Интересно, а что будет, если убрать засов? А, он не убирается? Да, он не убирается. Класс. Скорее. Так, поскольку нам надо получить маску кролика, нам надо разбить кирпичные стены. Бам! Где ты, черт возьми? И идем. Всё. Первая цифра 1, запомним ее. Кто там опять скулит? А, там же собака. Песик в шапке. Какой милый. Прям немного. Правда, уши немного через текстуру проходят. Ничего страшного. Так, первое число 1. Второе 0. Третье сейчас узнаем. По-моему, оно на вышке. Кстати, если подняться наверх, то там ничего не будет. Потому что... Потому что, как бы, поскольку... Возможно, повторюсь, игра может не выдержать и зависнуть. Много моделей будет добавлено. И поэтому игра может просто-напросто зависнуть. Но, в принципе, ничего страшного. И последняя цифра 8. Отлично. Код расшифровали. Теперь идемте. И, кстати, если вы пойдете через вон ту дверь, то с вами ничего не случится, так как Фрэнк просто полностью заморожен. Это просто модель становилась. Это все. Так. 108 там было. 108. Да. И новая маска кролика, которая появится в следующем видеоролике. Это если мы пасхалки там будем искать. Готовы. Теперь осталось только до финала пройти. Пока, пёсель. Ой. Ай. Черт, застрял. Чего я?
Я присед не могу использовать. Черт. Ай. О, все. Никогда не повторяйте ошибок, которые я совершил. Мне кажется, там раньше просто не было. Ладно. Это как секретная концовка считается, поэтому просто откроем замок, а сами уйдем. Так как это секретная концовка, мы ее оставим на следующее видео. Кажется, тут чуть-чуть потемнело. Вы сбежали от маньяка. Время прохождения 9:58. Ну, вот, в принципе, и все. Второй стиль маньяка мы сейчас сделаем. Инвентарь будет классический. Вместе с маской Санты. Ну, а это видео подходит к концу. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал и писать обалденные комментарии. Ну а с вами был я, Женя. Всем пока. Скоро увидимся.